Вы знаете, я улыбаюсь. Я, наверное, 13 обещаний президента насчитал по датам, когда мы получим безвиз. И каждый раз я говорил, что этого не будет. Мне, наверное, уже пол парламента должно спиртное, потому что я с каждым спорил на бутылку. Я столько не выпью, я думаю, пол парламента столько не выпью. Смотрите, о чем вот говорил, да? В парламенте употреблять. И да. правильно сделал. Ну, вообще много инициатив у нас позитивных, которые вы, к сожалению, не принимаете. Давайте подумаем о том: во-первых, нам политики говорят, что нам обещали, нам говорили, это их было желание, это они обещали. Украине о том, что нас примут в Европу, сделают безвизовый режим и так далее. И Европа к этому относилась всегда очень аккуратно и говорила, что Украина очень сложная дорога чтобы стать частью европейской семьи. Никто экономически нам помогать не будет. И это было еще в 2013 году, когда прилетал Фюли, еще перед тем, как мне подписали на саммите в Вильнюсе договор об экономической части, об ассоциации. Надо понимать, зачем нужно Европе безвизовый режим с нами. Во-первых, это не безвизовый режим в том понимании, в котором нас постоянно кормят политики из телевидения. Да, вы не имеете права, вы можете пребывать 90 дней, это упрощение, либерализация визового режима, это правильно называется так. Вы не имеете права э, работать в течение этих 90 дней. То есть, по сути, вы турист. Чем это поможет нашим украинцам, я не понимаю. Да, у туриста, как минимум, должны быть деньги, чтобы жить там, приехать туда, потратить деньги и оставить их в этой стране. Все прекрасно понимают, что Украина на сегодня нищая страна. Раз. Это нищая страна, в которой, вот тут не говорят о законах, которые мы приняли. Извините, в Украине банально не соблюдается Конституция. Я уже не говорю о тех законах, которые нам принимали за эти три года. НАБУ, назыка и прочие антикоррупционные структуры, к чему они привели? Мы хоть копейку денег из украденных чиновниками вернули в Украину? Нет. Все это профанация, все это ширма, бутафория. И это можно рассказывать с экранов телевизоров нашим гражданам, что у нас все горит, все работает. Но мы реально на себе ощущаем, что ничего не горит и не работает. Коррупция в стране шкалит. В стране очень много голодных, вооруженных. На сегодня опубликовали статистику по туберкулезу, которая выросла в три раза за последние два года. Это болезнь, присущая бедным да, и голодным людям. И еще и больных людей. Вот скажите, кто будет пускать к себе домой подобное? Более того, Нидерланды начинают издеваться еще больше. Да? Они говорят, мы, возможно, там, проигнорируем э референдум, который я проходил, и подпишем вам договор об ассоциации, но ну, при пяти условиях. Первое, вы никогда не будете в ЕС. Второе, вы не имеете права трудоустраиваться в ЕС. Третье, вы не будете иметь доступ к фондам ЕС. Вы не... Четвертое, вы не будете иметь гарантий безопасности со стороны ЕС. И вы не можете стать частью военного блока ЕС. Знаешь, Это пять условий. Я вам покажу ссылки. Вы можете говорить, Это... что нет. Но вы, как представитель БПП, должны оправдывать президента и вот эту морковку, Я хочу, которую вы показываете раз. абсолютно всем вам, да, и все. да, конечно, вы не верите, но верите документам, пожалуйста. Ну, так вы пожалуйста. Надо Идем, было приходить с да, документами. документами что, <свят> что происходит на самом деле дальше? <свят> Чего произошло после того, как Порошенко подписал договор об экономической части, ассоциации с ЕС? Европа получила то, что она хотела. Мы полностью открыли свои рынки. Полностью. Для европейских товаров. А Европа от нас закрылась квотами. И на сегодняшний день мы потеряли достаточно серьезную часть экспорта, которая попадает под пошлины, да, поверх квот, и является неконкурентоспособной. То есть Европа получила то, что хотела, Украина не смогла отстоять свои права. И вот эта победа и ручка, которую показывал Порошенко, это то, что нанесло огромный вред Украине на сегодняшний день и ждать того, что нас там кто-то будет принимать, помогать. Скажите, ну вот нас интересует условно доля в Сомали. Вот почему украинцы должны оплачивать неудачи, там, войны или еще какие-то проблемы? У нас проблемы нет там. Общей границы с Сомали Дорогие хотя бы. друзья, а дело не в этом. А в островных стран тоже нет, но тем не менее их приняли. А для Украины придумали 33 причины, почему нельзя. Украина И Я говорю, огромная, почему Европе стоит помогать Украине? Потому что у нас граница проблемы, с Россией, а у них граница с Эти нами. проблемы Европа в свой дом тянуть не хочет. И нам давно надо признаться, что надо строить самостоятельную, независимую, внеблоковую Украину. И не пенять, и не искать себе нового старшего брата, так как раньше это делали Сергей, вместе я с. Я вам еще дам слово. Я не...